Так, добрый день, друзья. Меган 2. Покажу вам, не видно. Лопнула резинка глушителя. Вот. Здесь она вот так вот стоит. Чтобы было понятно. Лопнула. То есть она там денег стоит, я не знаю сколько, ну немало, так сказать. Вот, посмотрел я в интернете, что подсказали люди, и вот сделал вот такое вот крепление. Не знаю, сколько оно проходит, но оно закрутилось, я закрепил. Вот, отверстие здесь, потом здесь и здесь. 2, чтобы держалось. Сейчас будем устанавливать. Так, поставили мы ее на место, где она должна стоять. Вот так она стала, смотрите. Сейчас покажу с этой стороны. Вот. То есть покажу вам, что глушитель стал жестко. И ничего не тарабанит, нигде не бьется. Так что пробуйте. Желаю всем удачи.